Добрый день. Меня зовут Барский Руслан Анатольевич. Я директор научно-производственного правового объединения «Экоконсалбург». Это специализированное предприятие, которое занимается уже на протяжении более 10 лет в области экологического проектирования, то есть подготовки документов для получения разрешения на выбросы, разрешения на обращение с отходами, разрешения спецназа пользования предприятиями всех отраслей промышленности, в основном в Одесской области, также в Николаевском и Херсонском области. По договору <coughs> с РП Васильевской РП нами были подготовлены документы, которые должны лечь в основу для нормирования выбросов загрязняющих веществ стационарных источников этого предприятия. Конкретно э был, была проведена идентификация источника выбросов и разработаны документы обосновывающие объем выбросов. Работа была проведена в соответствии с требованиями законодательства Украины в составе содержания этих документов, а также методы, которые были положены в оценку объема выбросов, гастированные и утверждены Министерством охраны окружающей среды, экологии природных ресурсов Украины. Ну, в результате получилась работа в двух таких томах. Содержание, то есть там, итог работы, то есть, был изложен, так называемый, непопулярный резюме, с которым вы, в принципе, могли бы ознакомиться в районной администрации. Оно было передано в районную администрацию в марте месяца этого года, вместе с нашим запросом информировать нас о наличии, Жалоб, предложений, пропозиций э, членов громады Села Василия. Для тех, кто не смог или не успел ознакомиться с результатами нашей работы, я вкратце изложу все-таки, что получилось. Э, значит, э, Васильевская РП э, основным видом деятельности является... Прием, хранение и распасовка, изготовление путем смешивания различных органических веществ, товарные продукции ⁇ это растворители и автохимия, тостовые, антифризы. В принципе, технологические процессы реализуемые на этом предприятии очень схожи с технологическими процессами которые э, реализовываются на автозаправочных станциях. То есть резервуарный парк, э, слив, производится слив э, в этот резервуарный парк, сыр, ну, сырья, которые используются на предприятии, аналогично так же, как это делается на автозаправочных станциях, там, дизельное топливо и э, бензин, и в результате по помощью насосного оборудования этот бензин или дизельное топливо попадает в бак автомобиля. Здесь же оно попадает в э, потребительскую тару, которая расфасовывается и поставляется э, потребителю. Э, значит, э, в рамках нашей работы мы провели эвакуализацию источника выбросов, в ходе которой были определены все параметры источника выбросов, как аэродинамические, так и генетические проведен расчет выбросов всех загрязняющих веществ из всех источников. То есть получены данные о максимально разовых выбросах, то есть грамм секундный, так и валовый, тонн тон в год. При этом использовались результаты прямых натурных исследований, там где-то возможно организованных источников выбросов, либо расчетным методов с использованием проверенных и утвержденных Министерством экологии и природных ресурсов методик. В принципе, методики э, давно уже опро опробованы. Они берут свое начало еще с Советского Союза, то есть были они разработаны в 70-х 70 годах прошлого века. Э -э, Со временем немножко корректировались, но так нормируется. Да. Можно вопрос? Я закончу, я потом отвечу. Просто, чтобы я задумал, я... За год проводили значит, мы проводили расчеты, исходя из э, полной загрузки предприятия. Цифру э, можно вас слышать? Да, пожалуйста, конечно. Э, значит, э, заложено на проектную потужность увидев выпуска с преступной продукции. Расчетник 646, 200 тонн в год, Расчетник 647 200 тонн в год, Расчетник 650-20 тонн в год. Расчелик акриловый без 20 тонн год. Универсальный без 20. Различный вождь фар 300. Антисиликон 20. Нефраз 80. Лайспирит 700. Сольвент 300. Перечислять до конца? Это в или в год? Это в год. Перечислять до конца? Это это проектная загрузка предприятия. Да. Это не... Вообще пять а, Да, я пытаюсь ускорить. Значит, по результатам э, нашей работы определено, что в, в, в... атмосферу выбрасывается 20, вещества 27 20 наименований. Это и как от, от основного производства, э, производства то, так и от помогательного. Э, помогательный котел, аналогичный. Значит, из, от основной деятельности, то есть то, что выбрасывается, вещества 13 наименований. На предприятии было идентифицировано 18 источников выбросов, 6 из них организованные и 12 неорганизованные. Всего валовый выброс тонн в вот, год без учета углекислого газа всех веществ это 3,7 тонны в год. Из них не, не органических, ну, э, органических соединений 0,68 тонны в год. Ну, это мало или много? Я много, да? Ну, давайте я тогда приведу пример, что, при... что такое растворитель. Это, в принципе, вещество, которое призвано Широко используется лакокрасочная промышленность, она призвана растворить лакокрасочные материалы до состояния жидкого. То есть после нанесения лакокрасочных лака и красок на поверхность, это вещество в любом случае летит в атмосферу, тем самым оставив сухой слой лакокрасочных материалов. Так вот при существующей загрузке предприятия, при существующем выброс э, органических соединений в атмосферу в год таков, который бы выбросился, попал бы в атмосферу в случае окраски забора высотой 2 метра, ограждающий, э, ограждающий участок 25 соток. Значит, полученные результаты были заложены в программу эол утвержденную и рекомендованную Министерством охраны окружающей природной среды, которая реализовывает алгоритмы документа онд 86 который устанавливает порядок... который устанавливает... Решение закончено. Который устанавливает порядок расчета рассеивания. По результатам расчетов установлено, что при самых неблагоприятных погодных условиях, при условии одновременных осуществлений всех технологических процессов, при самых неблагоприятных концентрация ни одного из загрязняющих веществ, которые выбрасывают предприятия, на границе санитарно-защитной зоны либо жилой застройки не превышает одного ПДК. Для веществ из группы органических эта величина составляет максимальная величина 0,14% предельно допустимых, то есть это 14% от предельно допустимой концентрации. Больше ни при каких условиях сформировать большую концентрацию на границе жилой застройки невозможно. Ну это подтвердили результаты. Контроль на границе санитарно-защитной зоны, которая была проведена лабораторией по нашим замерам, насколько я знаю, аналогичные результаты были получены в ходе работы независимой экспертов в физико-Мильского института имени Багарского Национальной академии наук, получил такие же результаты. То есть при полной при работе предприятия... Концентрація органічних веществ на границі живої застройки находилась ниже чувствительності метода прибору. Ось, ось, я... Ось. Я Секундочку, ви заключили цей виступ? Добре, я вам дякую за виступ. Зараз ми маємо питання до вас, я пропоную все ж таки питання заслухати, а потім мати виступити. Я надеюсь, с Александр Степанович, с группы. Я надеюсь, что здесь сидящие никто не глухой. Нам сказали разлив, Разлив. Все слышат. Смешивание Разлив и смешивание. Это раз. Во вторых Что-то у вас маленькие скромные цифры. 200 тонн за год. Это в неделю заходит 200 то. Неделю мне год... Суть питания. А суть питания, а почему такие маленькие? Вы нам рассказываете сказки, во-вторых, вы подтвердите свои слова. Или полномочия. Не разлив или неизвестный. Не, не. Когда я произведу слово разлив, я имею в виду тот разлив, который обычно происходит из-за Ну, на обез путем смешивания да? Когда я произвел слово разлив, я имел в виду, что разливаю по единицам потребительских карт. Путем то То есть вы говорите, что Но? там есть и смешивание тоже, правильно? Смешивание. Ну, да. все хорошо, да, это, это Но, был вопрос. Да. Дальше вопрос. Вот. Сейчас давайте сразу те, кто хочет Задать вопрос, вы кто еще? Здесь одна рука была Две, три, четыре, пять. Все. Прошу, до слова. Значит, смотрите, такой вопрос. Откуда что тогда у нас имеется деревья данные все, виноград скручивается? Если такие, вы говорите, как вы говорите, 25 соток забор покрасить. Да. Ну ладно, ну, ну, ну вы в вы, вы, вы это сами. Я абсолютно верю. А мы вот в это не верим, понимаете. Зато мы хорошо верим, откуда берутся. Вопрос. Документы. Сформулируйте вопрос. Вопрос. До каких пор мы будем переливать здесь с кусового Вот я хочу задать вам вопрос. Я не знаю, но я полномочий здесь донести вам результаты своей работы. Да, да. Хорошо, Приходим к следующему вопросу. Да, прошу вы, Сергей Иванович, потом... Мало времени подготовиться, потому что как бы, я наслышана была, но не вникала в этот вопрос, когда сказали, что сегодня сход Я просто зашла в интернет, посмотрела, что тут ваше предприятие находится на линии на 27а. Там нету такого что-то за адрес непонятно зарегистрированный. Я так понимаю, что предприятие не находится по этому адресу, правильно? Чисто юридический адрес придуманный, наверное, непонятно кем. И у меня такой вопрос. Когда ваше предприятие заключало договор с Васильевским этим ремонтным, да. это вот, а, вообще были, были какие-то обговоры о том, что это, что это предприятие будет здесь работать? Если были, то кем и когда оно обговаривалось? Ну, 8 лет, я так понимаю, вы работаете, да? Ну, вы спросили 8 лет, 8 лет назад. Они хотят, чтобы вы работали здесь. А ну, спустя 8 лет, их травится сейчас. Секундочку, Секундочку. <соспит> еще раз, еще раз, я директор научно-производственного правового объединения эко консалт я директор специализированного предприятия, которое занимается экологическим проектированием, и я работаю с Василийским МРП на основании договора с ним, поэтому... Шановные, э, вы можете записаться на на, на выступ? Э, да, вы уже ну, записаны, добры. это уже доброе. И эта тема проще, потому что эта тема не моя, я просто сунулся до сей доповеди, да? Идем далее, поднимем серьезные вещи. Беларуского регионального света позму серьезность. Я хотел бы уточнить такой вопрос для себя, для присутствующих. Вы как научный работник, как директор такого предприятия, скажите, пожалуйста. Какое расстояние, согласно сегодняшнему действующему законодательству, минимальное, должно быть от предприятия данной, скажем так, данной формы, данной технологии, которая использует данного вида вещества, до житловой забудовы, до первого жилого дома? Так, это значит, так называемая, зона. Совершенно верно санитарная зона... дайте ссылку на нормативный акт, которым подтверждается то, что вы сейчас скажете. Значит, э, нормативная санитарная защитная зона устанавливается в э, ДСП 7396, то есть называется документ э, Державные санитарные правила, э, место выбывания. к сожалению, не готов вам дословно назвать его название. 93-96. Документ 96-го года. Он устанавливает так называемые нормативно-санитарно-защитные зоны, которые устанавливаются исходя из видов деятельности предприятия. Для, э, э, кроме понятия нормативно-санитарно-защитной зоны, есть еще понятие фактической санитарно-защитной зоны, поскольку нормативная санитарная зона может быть как увеличена, так и уменьшена э, решением... Значит, на сегодняшний день санитарная защита... Чьи решения? Чьи решения? Чьи решения? А -а -а. Значит, на сегодняшний день с нами принята санитарно-защитная зона по границе живой застройки. И у нас есть одобрение этого. Цифры, скажите. Цифры... Принято, но ну, принято. Какие Скажем так, допустимые пределы предусмотрены действующим законодательством. Действующим законодательством. Устало... Послушайте, действующим э, этот, э, законодательством для э, складов такого рода установлены нормативно, рекомендованная нормативно-санитарная зона 100 метров. Ее можно, ее можно. Послушайте. Это, послушайте, это, послушайте. это не правда. На сегодняшний день у нас на руках находится решение специалистов Института Мардеева. Это профильный институт Министерства здравоохранения, который согласовывает нам санитарно-защитную зону, которая проходит по территории жилой застройки. Поскольку нормативно-санитарно-защитная зона ⁇ это рекомендуемое понятие, она может быть как увеличена не более чем в три раза, так же самоуменьшена, если будет доказано то, что на границе санитарно-защитной зоны влияние всех факторов не превышает пределы допустимые, и это будет подтверждено натурными замерами. Дополнение к этому вопросу. Вот, вот, опять же, как, принимая соответствующее решение о расширении или сужении зон, скажем, санитарной, или там сейчас служба и так далее, на что она должна опираться, на какие, скажем, заключения, комиссии и так далее, чтобы принять подобного рода решение? Она опирается на проект, который подготовлен и направлен, изучен. Она проверила все, все наши решения. Нам подготовлен проект? подготовлен. Ага. То есть я, я правильно понимаю, что по факту расстояние 50 метров, несмотря на то, что э, нормативно это должны были быть 100 метров, но им утвердили 50 метров 50, по причине того, стоит. что вы смогли просто... это доказать. Ясно. Значит, Хорошо. я просто хочу сказать о том, что, допустим, для автозаправочных... Значит, намного больше объем загрязняющих веществ улетает с автозаправочных станций. Для автозаправочных станций установлена нормативно... Рекомендована нормативно санитарная зона 25 метров. Хорошо, прошу. Да, пытались наступить. Mm -hmm. То, ви сказали, можна більше, можна менше, 50 метрів. Як ви міряли ці 50 метрів? Я була член, членом вашої групи, заміри ви не проводили. Як ви міряли? Від негативного Толкаченка чи до Ларіси Кузьминічний чи по повинно бути 50 метрів? Люди живуть із з другої сторони, там 15 метрів. При комісії заміри санітарної, епідемічної служби. Не проводилися, санітарна зона не визначалася. Це можу підтвердити я і два члена комісії, які були. Це, будь ласка, відповіть <натарного атаку> від так званої санітарно-защитна зона одкладується от від крайніх істочників виборстваючих місць. Это нормально. Значит, санитарно-защитная зона в соответствии с ДСП 96 откладывается от крайних источников выбросов, не выброс, там от крайних источников вредных воздействий. Ну, в данном случае это источники выбросов, которые нормируют, там еще это, которые нормируют. Это, сейчас секунду, чтобы я вам слово за язык не понимали. сейчас, э, для которых нормируется санитарно и, и, установлены нормативно санитарные учебные Значит, э, и, и это от крайних резервуаров во всех направлениях по румбам, север, северо-запад, восток и так далее. До забора, до улицы. До забору. До забору. До чего? До забора До забору. До Ні, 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 ми встановлюємо до заборудови прибудові. Ви сказали чинно, ясно, що ви це вже зробили. А тепер, будь ласка, відповість. Мені. Можливий негативний вплив на стан до Кія, якщо там буде в повному обсязі та робота, яку ви зачитали, що там і розчинники, і розливи, і змішування, і що Законодательство Украины требует, и мы к этому э, четко э, так, соблюли, это все, мы, все мы соблюли, да. Значит, все наши расчеты э, основаны на наиболее неблагоприятных метеорологических условиях и на, э, на работе одновременно всех источников выбросов, что в принципе невозможно. Но в расчет рассеивания мы заложили, одновременно работают все 18 источников. Все 18 источников одновременно выбрасывают все 27 загрязняющих веществ. Правильно. Но когда была комиссия, когда вы проводили, завод работал не в полную силу. Раз, ворота были закрыты. Два, вы не комиссия, которая нам обещала сделать все прозоро. Вы не оголосили, сколько вы будете делать проб про для анализа. То есть, вы приехали уже да. Я, понимаете, я не член комиссии, за работу комиссии я а не отвечаю. Я проектировщик. А вы, я, вы, занимаюсь вы, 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 вы. я занимаюсь проектированием, и эти расчеты веду с, уже не первый год. Да, мы а, имеем да. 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 а, да. наступное питание, прошу, вы, вы поднимали руку на отпечатке, да? да? Да, хорошо. Призвищение, я побачу. Вы на мой проект включили восстановление водоема, который был Ну, Я ничего не уничтожал, и сейчас идет речь о выбросах в атмосферный воздух. Но дело в том, что водоем, он сейчас уничтожен. Как его восстанавливать? В рамках выполнения нашей работы мы не изучали состояние водоема. Ну, я думаю, это, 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 это тема Мое особенное питание, прошу. питание до выступающего. Моему питание одно вас, вы и потом заканчиваем. Да, прошу. Можно, да? Да. Хорошо, просто, пожалуйста, Даня Еще один вопрос, буквально очень короткий. Скажите, пожалуйста, тот транспорт, который перевозит продукты данного предприятия, он считается источником выбросов вредных вещей? Вы имеете в виду двигатели, которые у Нет, я имею в виду то, содержимое, которое находится... Конечно, конечно. При наливе, сливе, хранении, все это учитывалось. Значит, смотрите, транспорт, который перевозит эти вещества, он считается источником выброса... Нет, подождите, вы ставите правильно на вопросы. Транспорт, вы имеете в виду двигательный ну, выброс... Цистерна, цистерна, которая на, да, на машине. Да, вот конечно, в период, в период слива, конечно, это является источником А в период транспортировки? Эээ, в период транспортировки, не знаю... Значит, хорошо, а, а, Одну минуту. Я все понял с вашего ответа. То есть вы пока это однозначно вы не можете дать ответ, является ли нет. Но вы сказали о крайних источниках выброса. Если данный транспорт является источником выброса то в данной ситуации, когда он едет по дороге поблизости к домам, это крайний источник выброса. И там уже не 50, не 100 метров, а там уже может быть и 20 метров. Значит, да или нет. нет? Значит, мы сейчас говорим о стационарных источниках выброса. И нормирование санитарной защитной зоны осуществляется о стационарных источниках выброса. Два, два, остальных вопроса, прошу вы, и потом вы, и мы переходим до выступа. Я, я, я хотел спросить, по какому адресу вы делали эти замеры? Скажіть, по якому адресу ви робили ці заміри? Я знаю, там вулиця Свердлова. Да. Вулиця найміна тут. От наскільки вони можуть бути ці висновки ваші дійсними. По якому адресу ви робили? Чи дійсний адрес? Ви десь їх написали так. собі одна админа? Э, для контролю, э, результату засіювання, на границі санітарно-защитної зони були встановлені 7, 7 условних контрольних точок. В этих, именно в этих контрольных точках, это, три э, из них находятся вдоль жилых, они находятся по, всей, ну, по всем сторонам света, но три из них находятся, учитывая, что жилье действительно близко, было установлено непосредственно возле жилой... Эм... Источник! источник а, а адрес. А, а, адрес, значит, да. если я не ошибаюсь, сейчас я вспомню, так значит, это, это был Свердлова, я готов, потому что у меня с собой нет. Значит, это Свердлова 20, 20. Значит, э, э, Свердлова 16... Написали, у вас написано заключение, прочитайте. Какое вам, заключение? Это были тысячи а это работа прибыли на Значит, э, насколько, насколько я помню, это было Свердлова 16, Свердлова э, 20 и Свердлова...

Скажите, пожалуйста, какого числа вы делали эти замеры? Вот, а как вы произносили? Ну что, чушь? Мы все вычислили. Да, были. Ремнук зародил. Настоящий полис. Видишь, полис печали. Я ж жалею, не готов какого числа это происходило. Я знаю, что второй работал в независимой лаборатории на Национальной Академии Наук. Это было, вот, наверное, 19, -го... 19 -го числа. Да, я хочу напомнить, 19 числа это спасло. Есть, есть раз разные секунды. Есть, если бы эти молодчики, если бы те, замеры взяли их в конце мая, начало июня, я же бы 3 километра отсюда. Чего я сюда пришел? Я до этого сюда как бы, как хлопцы там... Подимали це саме вопрос на болевший. До нас воно не доходило. Ну, коли воно дійшло до нас, і он аж до председателя совета на воду, як запах дуста, який я лет 20 не чую, то ви мене звінить. Я можу представити, що чувствують ви ті люди, які живемо. Перше питання ваше було, коли вони зробили заняття. Переходимо до виступів. Першим до слова запрошується пан Гогович. Микола Петрович, пропонується регламент по виступах три хвилини. Прошу до слова. Скільки? П'ять хвилин. Три хвилини нормально. Все, три хвилини.